Мне выполнилось 17 лет. Сегодня как раз исполняется 75 лет, как я добровольно, добровольно пошел в красную армию. Сегодня исполняется 75 лет, как я принял первые боевые решения Я воевал за, за обороне Киева участвовал, который 72 суток. Курской битве, которая длилась 50 суток, участвовал в битве снятия последнего кольца блокады Ленинграда, в битве за Нарвио, освобождение города Таллина и десантной операции на острова Мадзульского архипелага Балтийском море и закончил войну разгром Курьянской группировки. И так я с первого до последнего дня войны на фронте. Плюс еще два с половиной года я участвовал в войне на войне на Ближнем Востоке. И то шесть лет на войне. Я скажу, что я против всякой войны, даже чтобы это даже слово лексикона была выброшена, забыта. Всякая война кончается перемирием. Надо всегда все вопросы решать не с оружием в руках, а только мирным путем и за столом. Я желаю всем, кто меня слышит, и в первую очередь фронтовикам, которые прошли всю Великую Отечественную войну и еще кое-что прихватили, другие события. Кто остался жил, доброго здоровья, кого еще в Гайсламе нет, который не дошел до сегодняшнего дня, царство им небесное.